22.11.2016 года в 7.35 в Самарское отделение полиции поступило сообщение о том, что в скорую помощь обратилась женщина 34 лет с сообщением о том, что ее малолетний ребенок умер. На место выехала скорая помощь и констатировала смерть вооруженного ну, ребенка, малолетнего ребенка трех месяцев. Женщину с ребенком скорая помощь доставила к отделению полиции, сюда же выехала судебная медицинская экспертиза, осмотрели труп ребенка, труп забрали на экспертизу в, суд, в бюро судебно-медицинской экспертизы. Мама поясняет, что неделю назад она была с ребенком в поликлинике, проходила комиссию, все было нормально. Сегодня утром в 7 утра она приехала на жилой массив Бреднепровск к своему знакомому. И через полчаса ребенок начал хрипеть, она вызвала скорую. Но скорая не смогла помочь ребенку, констатировала смерть. При осмотре трупа ребенка с судмедэкспертом явных телесных повреждений на теле обнаружено не было. Следов обморожения или иных факторов также не было выявлено. Но судмедэксперт констатировал о том, что ребенок на свой возраст очень вялый, очень, ну, мало весит, маленький. Скорее всего, мать недобросовестно выполняла свои обязанности по воспитанию этого ребенка. По данному факту, следственным отделом Самарского отдела полиции внесены информация в единый реестр с правовой квалификацией статья 115, часть 2, убийство с, с к, дополнительной квалификацией несчастный случай. После проведения судебно-медицинской экспертизы будет решаться вопрос о дальнейшей квалификации данного прав, криминального правонарушения вы полиции, но вы можете дать предварительную квалификацию? Я понимаю, что вы не, след, не следователь, но что вообще вот здесь, что мы в, в дальнейшем мы планируем переквалифицировать данное про криминальное правопорушение с, со статьи 115 на статью 166 Главного кодекса Украины, ненадлежащее не выполнение родителями своих обязанностей по воспитанию ребенка, что повлекло Тяжкие последствия, то есть смерть ребенка. На сегодняшний день уже 20 лет искакать. Так, значит, тебе это должен не надо собирать, да? Болен? Нет, мы ходили в больницу, все нормально было, буквально неделю назад. А когда вы были в больнице с неделю назад? Ну при девочке лучше не надо. Хорошо. А подскажите, ну, пожалуйста, знаю. ну он покашливал, допустим, вот вечером, может ну, быть? сопли. Сопли, да? Сопли. Ну уже раза два кашлянул, все. Угу. И то он постоянно в тепле, постоянно он завернутый, еще так он там раздетый был, такого, угу. шапка там. Сопли. А температуру меряли? Температура нормальная нормально Нормальная. Да.